Так, давай все, что есть на Человека-паука. Так, открывай. Не то, не то, не то. Что? Ничего. Бери костюм. Я врублю мусок. О, обожаю Led Zeppelin! Ну да, выведи-ка веб-шутеры. Локализуй шокеры и переконфигурируй. Увеличь напряжение на 25%. И взрыватель на ручное управление. Я думал, информация о диверсантах расы Кри секрет. Ник, снова электромагнитный импульс. Закрыли же тему. Получается, нет. Где? В Лондоне. Так, друзья, сначала у нас экскурсия по городу, потом подкрепимся и в аэропорт. Мне одному кажется, что все это ненормально.